Что у нас получается? Какое бы качественное окно ни произвели на заводе, какие бы качественные элементы не использовались при производстве данного окна, если монтаж выполнен не по ГОСТу, проигнорированы все регламенты, ваше окно со временем провиснет, рама потянет за собой створку, будут постоянные провисания, неправильная работа фурнитуры и регулировка здесь не поможет, продувание, провисание, промерзание, протечки. Вследствие чего ваше хорошее, дорогое окно функционирует неправильно, и впоследствии чего у вас будут просто одни проблемы при использовании данных окон.